Сама чиста кімната. Вона була чиста 6 днів тому. Сама тепла. і тут розеточний рай. Тут у кожного є персональна розетка. У мене дві. Є дошка. Можна записати, якщо щось забуде. І тут можна політику сплатити. Запрошую вас за того. Наші медики, наші рятівники. От, вони цілими сутками їздять і рятують бійців. Саме правильні лікарства. Солдатська вечеря. Називається натюрморт. Вечеря на подвиконнику. А, а расскажи про 900 -го. А, да, расскажи про <свят> <свят> Ну да, ну а что, ну парень просто каждый день со сколками приезжает, ему вынимает, он напередок. Вот он уже трижды 300 <свят> Он кричит, я единственный РПГшник, говорит, без меня там вообще ничего не получится. Все, и все время со своей этой будкой приехал, <свят> вытащили подмышку и вперед. <связывая> Там же хай функции дальше. Но одного контузия коленного сустава, другого контузия поясничного сустава. А чего они обмотаны? Скотчем. А это чтобы случайно не цепанулась, это не скотч, эта штука пробивается, то есть моментально пальцем, то есть ну, она вырывается легко очень. Это бумажка. Просто чтобы оно вот здесь стопил, чтобы оно где-то не сыпануло за веточку, когда буду ползать. Он просто в голову кидает, да. вырубает, потом бьет. Типа разу. за пубижных, да? Да, так. да, вот. То есть оно пальцем легко очень вырывается, на самом деле. Вот, да. Просто чтобы при переползании оно не не цепануло кольцо. Угу. Вот. Не, ну тогда действительно было ясно. Это да. именно классическая ситуация, когда, самая классическая ситуация, когда красная зона, то есть желтая зона переходит в красную. Uh -huh. Мы проезжаем на машине, где-то метров, наверное, 70 до Сипорского блокпоста. Выбегают наши, говорят, не едьте туда, там все. Я говорю, где трехсотый? Там, без лесопосадке. Батя сдает назад, я его замечаю, и он лежит, у меня получается, к ну, спину. Там три осколка, вот, уже с мы выбегаем, начинаем тащить носилки полуползком, и тут начинается обстрел. Перекрестный огонь, АГС, пулемет, мины, все как надо. Мы по зеленке идем, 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 забираем его, оказываем помощь, а назад выйти уже не можем. Носилки, получается, там 500 метров надо было пройти, мы носилки тащим, с заменой друг друга, он и тут начинает с двух сторон. Такой пух-пух-пух обмен такой. И это. И селенка просто так. На голову ложится. Мы ложимся. Ползем, ползем. А, ну сколько ты проползешь? 500 метров ползти. Злые. Вызываем, помогите, мы не можем поднять машине его. Те начинают ложить артиллерии. Мы начинаем ползти, ползти, ползти. А потом просто встаем, идем в полный рост к машине. Поднимаем его на горку, к вету. Грузимся как дельфины, в машину. Раз и вперед. Да. Вот это именно такая ситуация классическая, когда ну, вроде можно оказать помощь. Желтая зона. -а -а. Трасса и все. Ну, укроп вчера выходил с 300 откуда-то из-под широкина уже на выходе на трассу в укроп уже прилетали осколки уже четко слышали, как по укропчику. Я слышал, да, но его чуть, -чуть ну, сейчас такая война идет, то есть что это зеленая, красная, желтая зона. То есть, у тебя зеленая зона, да, да, да. Или теломин, уже красная. Нет, как в учебнике пишутся, пишется, что если красная, то есть желтая зона, она в любое время. Ну, у нас была это... ситуация, да, мы с Абелинского выезжали туда. А что такое красная зона? Красная зона это зона, да, там не свистят нет. пули, осколки, то есть вот такое. Желтая зона это зона укрытия. Кстати, первый где первый Ты можешь оказать по всей эмиссии yeah. помощь. <связать> mm -hmm. то есть самую базовую, а зеленая зона это уже зона собственно эвакуации У вот. Него <связать> ну, и, ну и ну сейчас но, такая нет, война что реально то есть зеленая зона то есть зона эвакуации база передать баз не, не надо где там допустим брат начинает ну я понял это конкордация опасная. ну да да у нас реально половина убегает просто из больницы. просто скандалы рухня с докторами звонки на чмеду. меня отпускают честно честно. дай медику тупит их отпускают, я говорю, да. Я говорю, ну, хайни. Да сегодня широко, половина была. Там. Так парень 26 в сахар ушел да. в больницу. 26 сахар. Что это значит? Сахар это более... значит, что у него сахарный диабет. У тоже контуженный. Контуженный сахарный диабет. И сказал, что сегодня он сахар не проверял, а будет проверять его, наверное, завтра или послезавтра, потому что сегодня он едет в широкий В сезоне этого, да? Да. Леточек нету, полосочек нету, и вообще он собрался на войну. Я он не сахар положил. Может ты еще в больнице полежишь? Тем более, говорю, у тебя вот диагноз, а, а, аудиоборотравма. Ну, ты слышишь плохо. Молчится. Я да? говорю, слышишь ты плохо? Нет! Сидишь, да, ему говорят, там он такой. раз, Выписываю тебя. Да! Это то, что сегодня с одним ухом выходил и кричал что я уже давно слышу. Где можно вы Да, да, да. Фокс Фокс. Расскажи про этого, которому парня привезли с перелом ноги, но с подозрением. А второй был контуженный, который капляницы боялся. Я. Нет. Не, не ты боялся. Ты забыл. Нет, он отказался, мы хотели его в машине прям прокапать, да, внутри доступ уже начали ставить. Он говорит, нет, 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 я боюсь, капельниц, я не буду. Идет тело, у него в каске осколок торчит. Я его сзади за лямку держу, потому что его вот так вот. Отпусти меня, что ты меня держишь. Я говорю, тебя шатает. отпусти, я инвалид. Я его отпускаю, начинает падать. Раз, поймал. Довели, все. Боец, я все, я на передок, я на передок. Я говорю, слушай, ну у тебя по башке сильно прилетело, пусть тебе капельчик поставят, завтра домой. Хорошо. Же как ему капельницу снимали, собралось все отделение. Короче, смотри, кричит, хватает медсестру за руки, она ему там ну, руки волосатые, она ж больно. Он орёт, я с ним пойду, оставьте. Ну, кстати, смешно-смешно, а вчера он уже сопровождал раненых перед Он уже, Ну, у него опыт уже. Он уже в бою, он уже в строю. Сам инструктор? Не, он ехал в, ну, тэшке, мы ему дали капельницу, ну, мы дали а -а -а. Ну, держал. То есть опыт есть уже. Была такая штука, что привезли раненого, я уже не помню, на какой машине. Выбитое окно заднее было осколками, ну видно, что сзади уходили, короче, от обстрела. Машина покоцана, подлетает к приемному, и ноги из багажника торчат. Мы же быстренько каталку с докторами вынимаем, он кричит, а да все нормально, все нормально. И понятно, что все, они же все в шоке, у них у всех все нормально. Мы его ложим, он начинает брыкаться. И тут водитель выходит и говорит, не, не, с ним все хорошо, говорит, трехсотые в машине, мы просто... Давай, ладно, идем, сами дальше поэтовой бригаде заметили контуженных и случайно пометили вчера. Стоит хачар с такими глазами, врач приходит контуженный. Да я не контуженный, да успокойся, ты все нормально, я и так вижу, что ты контуженный. Да цифру следующий больной, который поступает в больницу. Да я не, не, нам лучше знать. А что вы кажете, что лекари кажут про азовских пораненных? Азовские бараны, ну они уже начинают про них потихонечку легенды складывать. <с> Что ребята просто с горящими глазами, ну, если, допустим, он идет, то он обязательно уйдет с больницы и поедет все равно на передок. Его никто не остановит, не сможет. Это тоже, кто кого там перебито, переломано, а кто на костылях, там они уже, да, ну, у них нет а те, кто маломальски боеспособен, контузия, там, меньше, не, ну, меньше суток, а то и сразу, ничего не надо, нет. даже автоматы бывает не отдают, сядет врач, посмотрит, все, я поехал, ну, едешь, не будешь тебя держать, ну, вот парни, не было таких, что там плакали, стонали, кричали, ну, вот, столько их было, 58 ни один не там не заскулил не за это те кто не смог вернуться видно что жалели что не могут вернуться и кто смог сбежали